Жили-были отец с матерью, и были у них дочка-малашечка да сыночек Ивашечка. Малашечке было 7 годков, а Ивашечке шел 3. Отец с матерью в детях души не чаяли и уж так избаловали малашечку. Она такой привередницей стала, какой не то, что в селе, а и во всем городе не было. Коли что наказывать ей надо было, то они не приказывали, а просили. «Мы тебе и того дадим, мы тебе и этого купим». А дело было так. Поторопи, жена, скоро на ярмарку поедем. Батюшка, возьмите меня с собой. Нет, доченька, ты лучше дома оставайся, за младшим братом ты смотри. А ты, Ивашечка, слушайся сестру. Не хочу, мне скучно. Оставайся, доченька, пожалуйста, милая. Мы тебе за это в пряников купим, да орехов каленых, да платочек на голову, да сарафанчик с дутыми пуговочками раздобудем. Тут будет и там будет,
кажется, сходи гуси. Баба-яга, глянь, вон гуси-лебеди летят. Новенького, свеженького. Придумал гуси-лебеди, слуги мои верные. Идите в деревню и мальчишку принесите. Пусть там Бога дал газ. Га-га-га. А под нами леса и луга. Га-га-га. И дорога далека. Га-га-га. Скучно мне одному, выйду-ка я во двор, беды не будет. Улетели гуси-лебеди, унесли на крыльях Ивашечку, а тем временем из лесу возвратилась Малашечка с подружками. Побежала Малашечка братца Иванушку искать. Видит, на дороге стоит большая и важная печь. Печь печурка, не видал ли ты моего братца Ивашечку? Девочка Беверениса, боясь жирного хлеба, тогда все скажу. Вот, там наш жирный хлеб есть. Моих матушки и батюшки на пшеничный хлеб не гляжу. Малашечка, ешь хлеб, а пироги еще впереди. Бежала Малашечка дальше, видит, стоит яблонька, румяными яблочками увешана. Яблонька, моя милая яблонька, не видал ли ты моего братца Ивашечку? Девочка привереница, поешь моего дикого кислого яблочка, может, и скажу, куда гуси-лебеди. Вот, не стану кислицы есть, моих матушки и батюшки, и стадовых много, и то ем по выбору. Давали голодной Малане оладьи, а она говорит, испечены не оладьи. Побежала Малашечка дальше и видит речка, кисельные берега. Речка, речка, не видал ли ты моего братца Ивашечку? А ну-ка, девочка-привереница, съешь моего со мной кислика с мочком, тогда, может, ты дам весточку о брате. Вот, не станут твой кисель из ковша пробовать. Моих матушки и батюшки и сливочки не в диво. Эх, не брезгуй пить из ковша. Видал я, девочка, остаюсь за гусей. Пронесли они в лес на себе малого ребенка в красной рубашке. А это есть мой братец Ивашечка, ежик, голубчик. Скажи мне, куда они его пронесли? Живет у нас в дремучем лесу баба-яга, костяная нога у самого болота, в избушке на курьих ножках. Ежик ты мой рябенький, ежик ты мой гольчатый, доведи меня до избушки на курьих ножках. Зачем вас кормила, поила? Вынь-то порой, да дай мне братом с сестрой. Малашечка с Ивашечкой дальше. Видят речка, кисельные берега.
Матушка Орешка, храни меня и брата первого. А ну-ка, девочка, привереница, съешь моего самого киселька с молочком. Так-то вас, привереница, голода мучить надо. Ну, теперь садитесь под бережок, я вас укрою. И побежали Малашечка с Ивашечкой дальше. Видят, стоит яблонька. Матушка зеленая яблоня, скрозь храни меня и братца серого сына. Девочка привереница, поешь своего самородного кислого яблочка, может и спрячу тебя. Это вас, привередниц, голода мучить надо. Давеча и в рот не хотела взять, а теперь ешь над горсточкой. Побежали Малашечка с Ивашечкой дальше. На пути у них стоит печь с жаным душистым хлебом. Матушка печь, скрозь храни меня и братца от бабы Яги. Девочка привереница, поешь моего жирного хлеба. Такой хлеб я отроду не ела, словно пряник ковриш. Колонна мой хлеб за пряник идет, а сыта мой ковришка не сладкая. Но полезай теперь в печку и заслонкой прикройся. Ветер пущу, жильем прокачу. Вот что, братья, к бабе Яге возвращаться нельзя. Она нас живьем съест. В лесу целоваться тоже нельзя. Охотники перестреляют. Вернемся мы лучше домой, в теплые страны. Там бабе Яге к остальной ноге доступа нет. У всех спрашивали, где наши дети. Да только один пастух и видел, что вы в лес пошли. Матушка, батюшка, ослушалась я вас, а братцы серые гуси похитили. К бабе Яге костяной ноги в избушку на курьих ножках отнесли. Да только ежик меня проводил, а русская печь, река и яблоня спрятали, славно угостили. Хорошо, что хорошо кончается. Без вас дом пуст, хлеб сух, вода не вода. Без вас беда. После всех приключений Малашечка перестала быть привередницей. И теперь ее в селе Милашкой зовут, а Ивашечка растет понемногу. Вот и сказки конец. А кто слушал, молодец.